Это прокачку, чтобы без балды была точно ледяная. Я вам покажу. Вот ложка, а вот кашка. Видите, ложка кашку не берет. Также и ножик тоже. Вот он берет, конечно, но очень тяжко. Чтобы не поломать, будем греть. Костерок уже готов. Уже будет костерок. Каминчик. Надеюсь, в этот раз он разгорится. Вчера был снег, как-то не срослось. А сегодня ледяная кашка у нас и камин апхальский. Дрова на сегодня хватит. Всем привет!